бабули тебя дедули и кажется бабулечка моя родная пошла ой пойди я тебе заспеваю колыханку но что бабуля скажет какая колыханка нема, часу, треба исти, не и требует идти працевать чапиться, Дурниться, а детенок возня уговорить бабулю обдымия ее тебя дулю и будет спевать на ушко колыханку и власть в посевых волосиках люли люли спи моя бабуля досынай да солодка ты моя самая любимая бабочка на завтра бабуля подымется иншим человеком. Один из самых царевших сукенки возьмет этого детенка за ручку и поедет в центр города, не знаю, где там нотариус ее описывать все, что складывалось с 91 -го года на смерть. Вот этому детенку на iPhone, на iPad, потому что первый раз, максимум, за 10-20 годов, а таких людей за сотни миллионов. Никто никому вот этому человеку не простевал на ушко Колыханку. Вот. Так что я вас закликаю. Давайте колыханки своим родным, а еще и батькам Найдешь Надеюсь, народного поэт нашей краины Ригора Ивановича Бородулина Колыханка называется будильник. Можно спать. стал гусь гудом, Протомился хлусь из хлус, Лег мядивец на Твой покинул сонный крон, Сон и усы, сон, Не спыняется нигде, Клад, запалила ночь лихтар, Вечер всех задали огляд, спать плывут с чародых свой покинул сонный трон, сон усы, самотный сон, не спыняется нигде добрых деток под Ну, я к ней, мауля, спать утек, заед шесть лет, Спять не пес и спит земля. Может быть, не, не варто бы эту историю рассказывать, но я в первый раз в этой тут. И хотел бы, как вы, ну, не все же бачили, а ты, товарищ Ушкевич, и шманговорец, малость, мало У меня Николи не было деда, и они померли значительно ранее. И я час, как бы, за издростью своим сябрам, одногодку, в которых были дяды. И однажды, я мы ну, доведусь про это одного деда, я бы я говорю, я, я, я позычу себе, я, я говорю себе, 90-годового деда, який лежит на пятши, у зимку, играя кости. Дед воевал на этих только войны, пережил как бы, обещание незалежности, стяги меняли и так далее. И еще, я подеюсь, еще важные э, эпохи нашей державы пережили, ну, вертание на правильную, как бы, ну, на правильную как бы, дорогу. И вот этот дед лежит на качи, на кожуху, в белорусской хате, ты маленький приехал с городу, в Лёвску, твои младшие брат сейчас строят там корпус, не припечку, батьки сварятся, баба пьячи блины, а дед спит на пьячи и грея кости. И вот это такой процесс, и он бесконечный. У всех это, это когда мы а ты маленький не можешь произвучаться. И ты краскаешься по этой пяти, как мне так спынить этот храм. А у деда ровный горбатый нос. И горбы, это эти у самый космос. И ты краскаешься по пяти маленькой дитячей рукой. Перекрываешь нос деда. Я для Украины. Раптом у становится тихо-тихо. Брат тихо. -тихо. строю, поднимались головы с фортечки. Батьки перестают свариться, баба поворачивается. Плиты, Думаю, что может дедом что стало, не дай бог помет. И я бы тут так и двубой, твоя маленькая ручка, и деда в нос. Кто кого? И начинается эта хвилина. И рука млея страшенно, и ты разумеешь, что никаких шансов тебе нема. Ты, опустивши голову, слазишь с нет. <плёк> ну и баба поворачивается, и все это познает, я подумал, что вот, кто такие белорусы, такие до 90-х годов прожил? Ты в вот, ты анекдоте прикорпелся, там, ну, ведайся, да? по шапку болела, а по шапку и ничего. И хочется, конечно, в этот момент сказать, «Живей, Беларусь. То есть, как бы, ну, это не максимум спинить, прымать. Свой покинул сонный трон, сонал ты самотный сон. Не спыняется нигде, добрый деток спать классик.